Твое тело крепко и еще до конца не созрело. Твоя память хватает любое, как кости голодный щенок. И любое дается легко, даже новое дело. Твои чувства сильны, словно пьешь дорогое вино. Ты не пробовал вин, не любил и не знал расставаний. В дальних странствиях не был, не видел ни гор, ни лесов. И еще ни одно не открыл из чудес мироздания. И не видел никто ни рисунков твоих, ни стихов. Ты их прячешь, как прячешь все мысли свои и стремления, как ты прячешь лицо и фигуру в большой балахон. Но откуда же мира внутри и вокруг отвержение? Или это природы какой-нибудь странный закон? Почему привлекает тебя только то, что несет разрушение? Пьешь украдкой какую-то гадость и куришь за гаражом, и, увидев в витрине стекле ты свое отражение, отвернешься. Сутулясь пойдешь, опустив на глаза капюшон.